Приветствую вас, мои хорошие, приветствую на канале в гостях у заводчика Корги. Ну что, пришло время заканчивать эпопею каминную, наконец-то. Камин уже рабочий, топится. Я уже его разжигала несколько раз самостоятельно. Но нужно же доделать. Мы штукатурим вот эту саму грубку. И нужно оформить стену по бокам, докрасить, довести до ума и уже как бы поставить окончательную точку в этом ремонте. И потом я вам все покажу. Расставлю уже декор по полкам, потому что пока что они практически еще голые. Так, чуть-чуть кое-что поставила. Уже все порасставляю, кубки, там все, что считаю нужным. И уже можно будет коврик постелю, да, и можно будет считать ремонт законченным. Что мы решили делать с камином? Верх мы поштукатурим. Ну, мы, в смысле мы, вообще-то Ваня. Ваня. И декор в виде циферблата с двумя драконами найдет свое место на этом камине. Прямо на центральной точке. Тут вот под решеткой. Вот. А боковые стеночки я придумала оформить практически тем же камнем, из которого сделан сам камин. Вот смотрите, у меня вот такие же плиточки, камешки остались. Их много. У меня несколько таких пачек. По крайней мере, на вот эти вот боковушки хватит. Однозначно. У меня вот этот камень остался еще с ремонта в беседке. Вот в беседке арки у меня вот из такого же материала. Он даже один в один по размеру вот сюда подходит, смотрите. Прям четенько, вот если взять вот так. Он, видите, того же размера. Ну, может быть, только по цвету чуть более контрастный. Но тоже такой же вот песочный, чуть-чуть более яркий, насыщенный. Еще он с блеском. Здесь такой немножко как матовый камень, а у меня он такой более, ну, с таким сиянием, с каким-то больше кварца там, видимо. Вот, и мы вот эти боковые стеночки, ну, вот так, до уровня панелей, да, вот этого, до этого уровня формим камнем. Вот он будет классно сочетаться, и мне кажется, визуально камин как будто бы расширится, знаете, он станет вот такой широкий, да, такая печь прям. Вот, а сверху оформим вот такой же лентой, она у меня тоже осталась с ремонта, вот эта лента, искусственная доска. Вот этой же лентой мы оформим вверх, вот чтобы это так визуально продолжалось, да, а вниз таким вот камнем. Получится шикарно. Камень будем на жидкие обои или на белый клей, чтобы раствор вот этот темный нигде не выглядывал. Бесшовным методом, то есть повторяя вот эту укладку, которая есть на камине. Вот. Думаю, Ваня справится. Получится шикарно. Шикарно. А верх просто выкрашиваем вот так же, как стены. Верхнюю часть и сам камин тоже просто покрасим. Просто покрасим. Здесь уже стартовая и финишная штукатурка. Вот осталось только подсохнуть. Штукатурили на сетку, на фасадную. Осталось подсохнуть этому всему мероприятию и покраситься. В принципе, вот такие вот дела. Видите, я даже уже дубовыми поленьями красиво оформила внизу вот эту нишу. Вот, дубовыми поленьями. Дуб заказала отдельно, несколько сеток именно сухого дуба. Вот так вот. Вот. Нет предела совершенству. Все делаем, делаем, делаем. Поразливала шоколадный пудинг по формочкам. Будет десерт. Вкуснятина. Правда, смешно получилось. Я заехала в магазин, не нашла черный шоколад без орехов. Только с целыми орешками. Прям цельными. С арахисом. Поэтому прямо так уже с орешками. Но не буду ж я их выдалбывать. Поэтому будет у нас такой пудинг с орехами прям. Ну ничего. Кашу маслом не испортишь.
Вкуснятина. А теперь, что же получилось из моей затеи использовать камень, который уже много лет ждет своего часа. Смотрите, я таки была права, как заиграла. Вот сегодня Ваня успел за один день вот с двух сторон это все сделать. Молодец. Смотрите, теперь у этого камина, сейчас отойду, ой, смотрите, совсем нет вот этого чувства инородности, как будто бы он, ну знаете, с другого места вот его поставили. Вот он сейчас прям из стены выходит. Он сейчас идеально, естественно смотрится, вот как продолжение стены. Как будто бы его выкладывали вот прям здесь, на месте. Вот теперь это хорошо. И мне очень нравится. Даже вот этот легкая разница в цвете, она только в данном случае только усиливает эффект. Как будто бы объем придает. Как будто бы камин еще более крупный, чем есть на самом деле. В общем, мне очень нравится то, что получается. В общем, осталось еще покрасить. Видите, а низ уже оформили. И вот эта доска тоже очень классно. Вот она как раз продолжение панелей. Вот идет вот эта тема продолжения панелей. Все идеально вписывается. Ой, я, конечно, талантливый дизайнер. Чего уж там. Ну и Ваня молодец. Осталось еще чуть-чуть.